обычные, на домашние, на кухонные. Какие у вас домашние темы? Да какие обычные, как у всех. Что такое у всех? Ну, как у всех у кого на кухне темы. Я про войну разговариваю, вот твоя тема. Про войну? Да. Ну, можно поговорить, в принципе, это единственная тема по с Украиной и Россией. Да? О Согласен. Нечего. У вас есть какие-то вопросы? Ну, вопросы, не знаю. Когда закончится? Никто когда не происходит, знает. Происходит. Но, Но ну, Россия, Россия может за вот так вот просто закончить, взять, вывести свои войска. И война ну, закончена. Скажи, украина, может, и Украина? Не-не. Если нет. Россия выведет свои войска, то ничего с Россией не станет. А если Украина ну, не станет вы... защищаться, то тогда Украина не станет. Понимаете? Я понимаю, что это невозможно. Почему? Это только слова. А, а, а почему, почему невозможно? Это? Ну как? Вот, мне, объясните немножко, давайте хотя бы по пунктам, как это можно сделать. Легко и просто. Путин выступает по телевизору, говорит, мы все задачи, которые перед собой ставили, мы выполнили, мы защитили э, Украину от укрнацистов. Сейчас э, снимает э, киевский режим, снимает э, этот как его э, военное положение, проводятся выборы, у них меняется власть. Все, ну, а все, это... а... все, все россияны счастливы, все работает как положено. Так Россия, а стоп, это же не убили убили. происходит в Украине, вы же подождите, это же не происходит. -то. Так как это? У нас, это не у нас у нас выборов нету. нет, почему? Потому что вы э, с нами воюете. Потому что мы от вас защищаемся. Как только вы убираете свои войска с территории Украины, мы сразу э, убираем военное положение и проводим выборы. Ну а кто же вы поверите? У нас выборы Но, проходили всегда. А сейчас у нас ну, выборов ну, нету. А сейчас у нас нет выборов конкретно. Нет, ну, у нет. меня такое впечатление, что смотрите. у Путина заговор такой, что он хочет, чтобы ну, Зеленский постоянно президент. Российские войска выходят с территории Украины. Ну и что потом будет? Ну и все. Опять же, Зеленского перебирает, все остальное. Ну если мы выберем Зеленского, это же наше право. Вы сразу вступаете в НАТО, соответственно. Да, конечно. То, что мы... конечно. Вот я же о чем говорю. Вот поэтому никто и никто так не Так вы же нас напали, когда мы не хотели вступать в НАТО. Как не хотели? Вы так, на, это... напали за того, что вы хотели стать НАТО. С 1992 -го года вы собирались. Если Еще что, -го что в 2008 году Украина отказалась от НАТО. А вы как раз в 2008 году... В 2008. -м, 2008 -м, а вы как раз в 2008 году у себя принимали э, э, базу НАТО, сделали в Ульяновске. У вас была пересылочная база НАТО, где садились самолеты для того, чтобы воевать в Афгане Понимаете? Мы отказались от НАТО. Все. У нас в Конституции было прописано, что мы не влоковая страна. Потом, в 14 году, даже в 13 году у нас был сначала опрос по поводу НАТО. Да ну не надо трахтеть вместе со мной. Но я же не слышу все равно. Так вот. Потом у нас в тринадцатом году был даже опрос среди людей. 70% людей было против НАТО. За НАТО было, по-моему, там 15%. И 15% просто воздержалось. То есть э, Украина приняла решение, что не будет вступать в НАТО. Но в 2014 году, в феврале, вы украли сначала нашего президента, а потом напали на нас в Крыму. После Крыма вы напали на нас в Донецке и Луганске. Одновременно еще пытались... Не одновременно, а там через полтора месяца. Пытались э, напасть на нас в Харьковской области, в Днепропетровской области и в Одесской области. Там э, мы вам подавали по зубам местные жители. Ну и вот так 14 -го года идет война, естественно, 14 -го года Украина хочет НАТО. Друзья, хочу вас попросить подписаться на все каналы, посылание есть в описании. Э, справа в том, что иногда, иногда канал уходит до бани, и чтобы ничего не загубить, будь ласка, подписывайтесь на Телеграм, он есть в описании, как я уже и сказал. Також на додатковий канал на резервный, на основной канал, если вы смотрите это видео на резервном канале. Ну и на ТикТок, который только-только у нас появился. Дякую. Приятного просмотра. -го а в 92-м вы не собирались, да? Да собирались, а да и вы тоже. Вы совместные, совместные учения проводили с НАТО даже. Дружба, сотрудничество ради мира. Вот, сотрудничество ради мира называлась программа. Вы принимали участие в этой программе. И в Черном море вместе учения у вас были с НАТО. Понимаете? Да. Были учения, да. Заходили в страны НАТО, 90, там, в НАТО, в то году. Я с ними встречался, это он российский, я в Норсиске живу. Нам заходили с. А вы в 2008 году у себя базу НАТО в Ульяновске устроили. Это было, когда теракт. Теракт был, когда в США не устроили, а... Какой теракт? Теракт в США был в 2002 году. Это в 2008 году, когда э, Америка воевала против. Э, в Афганистана. Вы им позволили свои самолеты, у вас на база была, надо заправку и так далее. У вас база НАТО находилась в Ульяновске в 2008 году. База а просто помогали им, наверное. Причем здесь база? Какая база? Ну, на развертывание? Ну, хорошо, если бы они были вам врагами какими-то, неужели вы позволили военным самолетам натовским сажаться у вас на территории? Не, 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 были врагами. А зачем вы напали на Украину, если Украина не хотела, надо, повторяю? Но вы что, не помните 2013 год? Конец 2013 -го но... года. Что, ультиматум был Западу. Какой был ультиматум? Какой ультиматум Западу был? Вы не помните? 2013 год. Я... Какой у вас был ультиматум Западу? Ультиматум было по поводу расширения НАТО. И... Чтобы они... А Украина здесь ну, при чем? Украина в, НАТО... как... Украина в НАТО уже не собиралась. В Конституции было прописано, что не собираемся в НАТО. Как не собираетесь? Вы был майдан для чего-то был. Майдан по поводу Евросоюза, а не НАТО, не тормозит, это две большие разницы. Ну, в Крыму кто? Чем должна была быть база? Та ничья продлили до 50-кого-то года с вами договор об аренде э, э, ваших баз вам. Ой. Майдан же даже специально назывался Евромайдан. Не НАТО Майдан, а Евромайдан. Ну. Из И заодно ультиматум где найдите, где там какой-то ультиматум западу был по поводу этого НАТО ну, было, и так далее. Было, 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 ведь война была не, не внезапная же. Начал лазить. Ну как это не внезапно? Пока у нас политический кризис, вы у нас воруете нашего президента и, и, и пользуетесь тем, что вы же, у нас вы же... никто не может дать указ о том, чтобы можно было воспользоваться войсками. Захватываете у нас часть территории. Что значит внезапно? Не внезапно внезапно. Не внезапно. Я же говорю, что не... не Наоборот, внезапно я говорю, у нас политический кризис, вы у нас воруете президента, пользуетесь тем, что у нас никто не может дать команду о том, что можно использовать оружие и так далее. И, и захватываете у нас э, часть нашей территории. <звы> Можете написать у себя в новостях на РБК, поиски РБК, так и напишите. Украина окончательно распрощалась с НАТО. РБК там есть Украина, РБК есть Россия. Не-не, именно российская РБК. Я про российская РБК говорю. На цветочек. Можете да, написать. Украина РБК. окончательно распрощалась с НАТО. И посмотрите НАТО, посмотрите документы, там есть ссылочки. То есть вы хотите сказать, если в 2014 году, то есть вернее в 2022 году, если Россия не вторглась в Украину, то бы вы в НАТО не вступили. Причем здесь даст второй год. Мы, уже, мы, бы вступили уже 100%. Вы в 2014 напали. Вы в НАТО захотели после 2014 Но... -го года. После 2014, -го, да. Был Но, так вы, ну, так вы, на нас напали. Причем здесь Майдан? Вы на нас напали. Мы а вы украли нашего президента и напали на нас. Подождите, в 2014 году как Россия могла на вас напасть в 2014 году? как у Путина, спросите, фильм «Крым. Дорога домой» или «Путь домой». Я не постоянно путаю название. Это про Крым. Он четко, раз... да, он четко рассказывает, как он планировал эту операцию по возвращению Крыма, по присоединению к России. Как войски, э, как себя дополнительные войска с материка вашего, понимаешь? Там я же отвечаю на вопрос, зачем ты меня перебиваешь? Зачем же ты меня перебиваешь? Ты же не позволю себя перебивать. Так вот, повторяю. Путин сам рассказывает, как он пересылал дополнительный контингент на полуостров, как войска покинули воинские части, выкинули воинские части Украины и так далее. Путин это сам, Путин дал показания, что вы начали войну в 2014 году. А зачем же ты меня пытаешься перебить? Я же не слышу, когда меня перебивают. Понимаешь, вот у меня, как у нормального человека, у меня его, как компьютер настроен, когда меня пытаются перебивать, у меня отключаются э, на, ну, наушники, я не слышу. Я тупо не слышу, что вы говорите в момент, когда вы меня перебиваете. Не надо меня перебивать. Так вы же не останавливаетесь. Я же тоже хочу поговорить. Вы задали вопрос, я на него отвечаю. Нужно же дослушать ответ. Правильно? А я даже вопроса не помню своего. Обыкновенный русский. Ну да. Вот и вопрос. Вот как вы думаете, в Крыму был же референдум, да? Нет. А хорошо, не было. А вот по вашему мнению, вот, как вы думаете, вот если был бы, по вашему мнению, ну, я не знаю. Никто как не думаете, знает. Как бы проголосовал... Никто не знает. Нет, подождите, как бы... Да, вы уже знаете мой вопрос, да, я так понял. То есть, ну, чисто по-человечески, так вот просто, так на кухне, да, вот как вы думаете, проголосовали бы местные Г жители? Говорю уж никто не знает. Для того, чтобы э, э, узнать это, нужно было провести э, человеческий референдум по каким-то законам. По каким законам был проведен референдум в Крыму? Как по каким законам? По местным законам. Нет. Крыма. Крым имеет право проводить да. референдумы про переименование каких-то поселков, переименование улиц и так далее. В Конституции Крыма четко в первой же статье написано, что Крым является неотъемлемой частью Украины. Подождите секундочку. Это вы все юридически вы говорите. А практически, как вы думаете, все жители Украины, Фу, Украины, Крыма? Думаете, вы хотели, чтобы они остались? В составе Украины. Еще Ваша раз говорю, мнение, никто, никто не знает. Я говорю, нет, я ваше мнение. Смотрите, у меня круг общения в Крыму. Тех, кто, конечно, да. хотят остаться, хотели остаться в Украине, и ждут пока мы докупируем его. Да, вы что? Да. Вот все мои знакомые, которые мы сейчас, мы в сейчас в Крыму находятся. Нет. Все мы мои знакомые, которые в Крыму, сейчас находятся. Вы в Крыму были? Да, мы сами мы сами в Крыму последний Крыму раз после... был в 2012 году. В 2012 году последний раз был. Нет, после 2014 -го года. Не что, законы нет. нарушать буду? Нет, я, ну это понятно, что законы законы, а ну, как бы объяснить, я не знаю. То есть... Я общаюсь с людьми, которые сейчас живут: в Сеперополе, Севастополе, Саки, Алуш, Талубка. Да, и я что он, они так. хотят все вернуться обратно? Да, да, они в Украину обратно хотят. Ну, как можно в говно идти обратно? Я вот это я не, пойму, не могу понять. Нет, говно это они попали, когда в Россию попали. Они сейчас жалуются ну, и каждый... на цены. Я, я же... Они жалуются на цены, что цены выросли. Зарплаты не выросли, а цены выросли. Жалуются постоянно. Качество связи, упало и так далее. Если вы считаете, что Украина это говно, то посмотрите, вы страна самая богатая природными ресурсами в мире. А вы на клетном за месте. У вас средняя заработная плата, даже когда у нас война идет один цвет, У вас же типа нет войны. У нас средняя заработная плата выше, чем у вас в России. У нас в Украине средняя заработная плата выше, чем у вас в России. Только мы не такая богатая страна, как, как вы. Понимаете? Мы не кишимся этим. Пенсию у вас, Ты пенсию скажи мне. Что пенсию? Пенсию. А пенсии нечески что нашел у вас? Как это? 2000 гривен? 4000 гривен. Сколько о вас? Ну, вот? ну э, у меня знакомый, э, он, он инвалид. Э, у него 6,5. половиной 6 половиной. Это сколько на, на сейчас на, на, по курсу? На, на ваши? Так, 18. Ты что, сейчас на 3, сколько Какой сейчас курс у вас к доллару? Сейчас смотри. Угу. Курс... А, так, а, а, так, чтобы посмотреть курс доллара, заходите на Алиэкспресс и на Алиэкспресс и посмотрите, почем Алиэкспресс конвертирует рубль к доллару. Раза, то есть это, если у тебя 6 тысяч. Повторяю, для того, чтобы вы узнали свой реальный курс рубля к доллару, зайдите на Алиэкспресс, выберите сначала товар в рубле, посмотрите, потом выберите, там можно выбрать в долларе. И посчитайте, какой будет курс. Это не 80 рублей ваших которые у вас показываются. У вас курс, реальный курс, в районе 150. Вы в курсе? Я не знаю. В есть просто биржа, на которой... К кем? Украинцы торгуют с россиянами рублями или что? Я тебе говорю, реальный курс доллара, посмотри, зайди на Алиэкспресс и бери в долларе цену. Потом раздели. Ну все, завис. Ты знаешь, Курс на межбирском... Это биржа, блин на бирже, блин, а... курс формируется, они на... да, да, вот в, Со в Советском Союзе э, курс доллара какой был? В Советском Союзе? Да. Ну, там было он ну, точно, я помню, 60 копеек, что такое. Да. А, доллар а, по по а почему спекулянты продавали а доллар? В реальности было там гораздо, подожди, скажу, по-моему, было на тот момент, когда я жил, по один доллар было на рублей 5, наверное, а то и 10. Ну, так -то ну, тоже, та, же самая, времени. та же самая ситуация. У вас пытается Не Та же самая ситуация. Ваша экономика превращается в ничто. У вас растет ставка. У вас, у вас экономики тупо нет уже. Только у нас экономики нет, потому что вы нам ее разрушили. Так вы такие, гори сарай, гори и хата, да, или что? Решили разрушить себе экономику и нам экономику. Только нам помогает первая экономика, а вам помогает э, Северная Корея и этот, как его называют? Забыл, как его называют? Северная Корея и Иран. Украинцы в Россию идут. Зачем? Мы не умеем работать? Я говорю, посмотрите реальную цену доллара на Алиэкспрессе. Как? Алиэкспресс это рынок, это торговая площадь. Да, и, и продают. Вам для чего цена доллара нужна? Для того, чтобы покупать что-то за границей, правильно? И вы на Алиэкспрессе увидите реальную цену доллара. Не для того, что нам не нужно за границей покупать, это... Это говорит о том, что сколько у вас сейчас стоит товар какой-то там молоко у вас не на Алиэкспрессе, а который у вас стоит, стоит молоко. И у нас о, молоко, молоко, к примеру. Молоко стоит. 39 литр, литр молока стоит. Говорю же, сколько у вас стоит? На, молока. на молоко. Сколько литр молока у вас стоит? 30 литров молока стоит в Украине. Сколько? 30 гривен. Сейчас Я молоко покупаю э, два раза в неделю по 10 литров. молока. Друзі, не забуваємо, що донатити на ЗСУ можна ще і тоді, коли не йдуть стріми, а під час відео. Всі посилання все є в опису. Це монобанка, це PayPal, це вже з'явилась крипта. ЗСУ дуже потрібна наша підтримка, тому, будь ласка, по можливості допомагаємо. Не буває великих чи маленьких донатів. Одна гривна це теж. Дуже важный донат для поддержки наших технисток. Спасибо. 53, 56 гривен. Средняя цена 53 гривен. Я по 30 гривен покупаю два раза в неделю. Ну, значит, интернет... Литр молока. Блин, я а не у знаю. У нас это 70-80 рублей. Ну, сейчас сметану купил, сметану. Вот 80. Ну, то, вот есть, то, то есть, если, если так считать, то тогда э, э, один, э, один густова получается. Если 80 рублей. Правильно? Правильно, логично, логично. Ну, ладно, подожди, Нового смотри, конца, все время вот за последние 30, 30 лет, вся Украина либо западная на запад, либо к нам на работу кинули. Зачем это? Как, у, как меня, у, меня, у, у меня, подсобниками, у меня, подсобниками, у меня подсобниками работали типы с Московской области. Что ты мне отказываешься? Никогда в жизни не вот, делал. Смотри, открываю, открываю. Вот, ты вот, вот где, где, ты где мой телефон? В нагло в глаза. Конечно, конечно. Такого никогда не было. Ни один россия, россиянин не поедет работать в Украине. Да, конечно, рабочий. расскажешь мне. Ну, может быть, там менеджером каким-то еще согласен. Но рабочим никто не приедет в Украину. Там а подсобник у меня а работал на длинке. Смотри, видишь? Молоко. Молоко. Сейчас я яркость сделаю меньше. Вот, с экрана и показываю на экране. Это очень хорошо, конечно. Ты мне найди. Из Подмосковья человека, который у тебя там рабочим работал. Работал, работал. Так, вот, смотри, молоко. Видишь? 33,90 33 молоко стоит. Что ты мне там рассказывал? Что, блин, 56 гривен у нас стоит молоко. Это не я рассказывал. Ты, да ты вот мне вот только что -то говорил. Так я ввел сразу же. И первое, в, стоит с одного ка Украина захожу и первая ссылка. Первая, 33,90. Ну, я не знаю. Я, я что выдаю, то и выдаю. Я mm. тебе чего. Дело не а в, в вас этом. У 80. У нас, 80, нас 30, гривен, у вас 80. Значит, курс 1 в 2. То есть, пускай тогда будет 15 тысяч, а не 18 тысяч пенсия. Я же о чем говорю, что за 30 последних лет, когда вы отсоединились, все вы у нас мы работали. не соединялись. От кого мы могли отсоединиться? Ну, от Советского Союза. Советский Союз развалился, перестал существовать. Украина, точно так же, как и Россия, создавала Советский Союз. Вы в курсе? Кто ну, создавал? Что? Ты создавал, создавал, ты создавал. Так не от чего соединиться, если он перестал свое существование иметь. Как можно соединиться от того, чего я нет? Создавал. Я не Мы же говорили, вы говорите, что у вас там заработки выше были. Мы с этого начали вопрос. Я говорю, что сейчас у нас. Я говорю, что сейчас средняя заработная плата выше, чем у вас. Ну как она может быть выше, когда у нас так. Все работает, когда у Вот у нас так, так вот: то до средняя так. заработная плата сейчас выше, чем у вас. Так почему вы так ездите к нам? Зачем у меня не Да не ездим, к вам. Ну, я, я не ездил, никогда в Россию работать. Если, если кто-то кто вы... поехал, так и поехал, поехал. В чем проблема? Почему вы, вы здесь сюда сюда понаехали? Зачем? Кто понаехал. Хорошо? Это возвращаются всех, кого вы нам понавозили, понимаете? Их тянет на родину. Дело а в том, что политика, дело в том, что политика советского Союза была какая: посмешивать все народы, чтобы уничтожить идентичность. И вот вы нам понавозили русских, вы у нас украинцев увозили, а привозили нам русских, депортировали крымских татар у нас всех, да? Вы у себя даже там чеченцев депортировали, вывозили. Для того, чтобы население обрусело. И вот эти вот сейчас русские тянутся к вам туда. Они к вам, едут к вам. Не потому, что они не могут заработать в Украине, а потому, что они хотят домой. себе туда, в Россию. Да, да, да. Они нас любят, они просто едут, чтобы получать меньше. При этом они все теряют. Но если, если этот русский рукожоп, который живет в Украине, не может заработать денег в Украине, то он лох хочет. И, конечно, ему место на России. Среди лохов и В Круто на написано, ты псо. Понимаете, и вот оно подтверждает именно, именно то, что у вас написано на груди. Да, ну я тебе... Ты меня сидел, тут только что обманывал, что он молоко 56 стоит. Я тебе сразу же первая ссылка 33 показал. Понимаешь? Ты просто с ты сидишь, врешь. Понимаешь? Вот и все. Ты просто обыкновенный врут. Тебе вот фуражка там жмет. Это 100%, понимаешь? Ты, просто не понимаешь, что нужно искать информацию и смотреть информацию. Причем у вас продукты, я знаю. Ты посмотри, сколько... Вот ради интереса, загугли, сколько у вас на Дальнем Востоке, в Приморском крае, крае стоит молоко. Посмотри, ну давай, уд удивишься, сколько у вас в Приморском крае стоит молоко. Ну там и зарплаты, наверное, другие. Какие другие зарплаты? Ну сейчас какие зарплаты? У, вас, вы одна страна или нет? У нас, у нас везде, у нас везде цена на молоко одинаковая. Нет. Абсолютно нет. Краснодарский край, кстати, дешевле молоко, чем по всей России. А почему это у вас так? Вы, вы делитесь на вот это вот... Так вы не, не один народ, да? Вы не один народ. Вы, вы это... А, ну да, вы же ж федерасты, вы там все разные там и все остальное. Ну ты уже начал все подгорать. А Краснодарский край, так это вообще историческая украинские земли. Там много украинцев живет. Ты еще Одессу скажи, что это украинская земля. Естественно, Украина. Да, то есть вы с турками там бились, завоевали. Нет, бились это вы, дебилы. Мы со всеми всегда дружили. Мы же украинцы, мы, мы нормальные люди. Мы со всеми можем договориться, мы со всеми можем разговаривать. А вы постоянно с кем-то долбитесь, понимаете? Что по всем статьям. Ты, ну я не знаю, кто там тебя слушает. Что, что по всем статьям? Скажи мне, вот, вот вы постоянно говорите, что вы завоевали Крым! А, а, а чьи солдаты там воевали? Какой народ там воевал? Ну тогда, ты тогда понимаешь... Мой, мой прадед завоевал Москву, понимаешь? Значит, Москву завоевали украинцы. Ты это можешь понять? Мой прадед завоевал Москву. Вот и все, воронял Москву. Ну, ты понимаешь, что ты везде сейчас лагаешь. У тебя не... На цветочек. Ох, только опять. Подписывайтесь на канал. Посылание в описании. Стримы каждую ночь. Все будет Украина.